Жанна Жарова. Добрый день. Меня хорошо слышно в задних рядах. Я не распределяла лето по месяцам, я их все объявила. Итак, летние. Как в Рим, в Одессе морю все дороги. Забыты все домашние тревоги. Морской песок то обжигает ноги, то холодит. А море в утренних лучах сверкает. Глаза мне зайчик солнечный пускает. То шепчет стих, то песню напевает, но не молчит. То, как гроза бушует и грохочет, то, как котенок пятки мне щекочет, прильнет волной к плечам, как будто хочет меня обнять. Ты для меня лекарство от недуга, мне не сыскать на свете лучше друга. Как хорошо с тобой в часы досуга, но где их взять? Дай мне испить вино твоей свободы, пусть чайкой белой пролетают годы, но, как и прежде, вспенивает воду скалистый риф. Какие клады в глубине сокрыты, какие тайны морем позабыты. Из вод твоих выходит Афродита, волшебный миф. О, порт Эвксинский, здесь сирены пели, титаны вышли из твоей купели, ты моряков качаешь в колыбели своей волной, и дух Гомера над тобой витает, и море свой гекзаметр читает, и в такт волнам цезуру отпевает морской прибор. Пляж. И зной полуденный, и плеск веселых волн, и звонкий гомон детворы на пляже, и рифмы наплывают быстрый чел, и летний день струится негой полн. Но это все архаика и даже немного плагиат. Одесские пейзажи по-современному сегодня говорят. Вот парашюты в воздухе парят, виндсерфинга скользит веселый парус, и дельтаплана легкое крыло на струи восходящее легло, и облаков распарывает гарус. На водных лыжах юный полубог два полукружья пенные взметая, как крылья ангела, за катером летит. А прочий пляжный люд на берегу сидит и объявлением по радио внимая, ни слова, впрочем, в них не понимая, в неразберихе тел, голов и ног, дитя чужое безуспешно кличет, что тут же рядом безутешно кличет. Ну, в общем, горе не слышен детский писк, а день все длится, и слепящий солнце диск меж тем лениво катится к закату. И мама отыскались, и ребята, и за руки держась идут домой, пустеет пляж. И стих беспечный мой, как этот день, что завтра канет в лету, кончается. Но длится лето. У месяцев мужские имена. А между тем, ведь трем-четвертым годом, будь осень то, зима или весна, суть женская назначена природой и русским языком. И лишь одно иначе лето определено. Оно – оно, и в нем двойное дно. Мужское в нем и женское начало. Оно пьянит, как терпкое вино. Заметим здесь, что и вино оно, и море тоже, в нем песок и скалы, волна и берег, лодки и причалы. Ну, воротимся к лету, пригуби и пей его до дна, и полюби его жарой и зной, шальные ночи, хмельные дни и пьяную волну, его ветров звенящую струну, когда прибой смеется и грохочет, и штиля неожиданный покой. Продли его неспешной строкой, ведь лето тоже уходить не хочет. Но времени неумолимый ход его торопит. Осень в свой черед
заплачет ливнями, потом зима завьюжит, дожди и слякоть, гололед и стужа, 3 месяца и 3, но это все не в счет. И лишь весна гонцов своих пошлет за новым летом, и начнем сначала счастливых летних месяц в отсчет. Июнь, июль и август. Жаль, что мало дало.